Вечер. Россия. Украина. область. Я из Кривого Рога. О чем пообщаемся? Ну, да, еще, еще просто хотел... хотела. Россия... Когда война Надо закончится. Когда вас победим, тогда и закончится. Россия. Я вот сейчас зашла новости почитать с телефона. Залезла в Телеграм. Ваши российские военные

Ну, закончите это, закончите это. Зайдите на это на раз, на раз, на раз, на В каком смысле? Ну, как-то от... раскройте свой ответ. По обе стороны это как? Ну, вы знаете, у нас, это, это мое такое мнение, мнение конечно. конечно. Смотрю новости, там всяких наших ученых, все послушай, слушай. мне кажется, это специально все это сделали. Специально свели нас, мы же славяне, что вы славяне, что мы славяне. Одинаково. Вот, свели нас, для того, чтобы уничтожить нашу экономику полностью. Что у нас уничтожает, что у нас уничтожает. И не могло сократить население, и не могло хорошо сократить население. Вот это, мне кажется, цель сегодня Кто свел? А вот глобалисты, которые над какие-то структуры стоят в глобальной среде. Хозяева одежи, все вот эти вот эти самые. И я так думаю. Америка? Это как да? есть. Ну, Америка, там же Новая Британия, там же вот деньги. Кто от нас имеет? Что вы колония, что мы колония? Какая а разница? Вы колонии, что вы колония, что колонии? мы колония? А вы чья колония? Китая? <с> Нет. <с> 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 ну, сейчас, мы сейчас мы заигрываем с Китаем, Китаем конечно. А, а что вы думаете? Вы мы живем так, как в Европе живут или в Америке живут. Конечно, мы в разы хуже живем. Ну, правда же? Вы, да. А вы думаете, лучше живете? Да. Давайте я вам предложу формулу мира между нашими государствами. Давайте рассмотрим на примере нас с вами. Сначала в дом или квартиру, где вы живете, прилетает ракета. Если вы выживаете, тогда мы с вами... Начинаем переговоры. И я вам говорю, давайте дружить. А у вас дома нет? Что вы мне скажете? Валу, это единственное условие договора с вами. Ка, подтверждаю каждое слово. Дякую, Бубочка. Донат был знаете, видите, это, это прежде это, чем, мне кажется, начать войну вот эту, вот наши что с кем-то договаривались, наверное, какие-то вели переговоры. Вот и не просто так, так же Путин взял и начал Америку. Наверное, а как-то должны, должны были позаботиться о вашем населении. А где наверное, Путин Америку? Мире... Подождите, когда это было? Ой, ну вы знаете, наши... Ой, вы знаете, вы только смотрите вот все это, что происходит именно сейчас. Что сейчас? Ну, до этого тоже что-то было. А до что этого было? Какие-то какие события происходили. Ну я не в курсе. Как Расскажите был... мне, что в вашем понимании, что э -э обстрелили Америку? Что? Не Америку! Ну, прич... Украину, ну, прежде чем Там были, были какие-то договоренности, какие-то были терки. Не просто так взял Путин и начал обсуждать вашу Украину. Просто так, так же. Но ничего не бывает. Ну ничего не бывает. Ничего не да, бывает, не бывает. У него есть цели. Ну, я не знаю. Конечно, я вы знаете, вам тяжело. Я, я вас с... очень, конечно, понимаю. Нет, понимала. Э -э как бы вы ни пытались, вы меня не поймете. Пока война не придет в ваш дом. И то не факт, что вы меня поймете. Вот Белгород и Белгородская область что-то до сих пор не могут понять украинцев. Курская область не понимает, Воронежская область не понимает. Вы нас никогда не поймете. Путин ей лицо. Бандера, дякуємо за донат. Дякуємо, бубочко. Класний нік. Батько наш. Степан Андрійович, знаєте такого? Степан Андрійович Бандера. Так. Один із. У нас їх много. А ваші тільки Бандеру і знають. я вам так хочу сказать, э, и благодаря россиянам в том числе, Бандера сейчас опять популярный. Почему Коновальца не вспоминаете? Шухевича почему не вспоминаете? Как ваши народы свели, Жалко, вы знаете, я когда-то училась в Варшаваде, это был тогда Варшавад, Варшавад, сейчас Лиланск какая была страна хорошая, как это все случилось, я даже не могу представить. О, я могу я вам могу рассказать, быть. как это все случилось. А. Ваш Путин, царь всея Российской Федерации, чтобы продлить срок своего царювания, я не знаю, как это перевести на русский, даже не буду утруждаться, решил задеять очередную войну, и напал на Украину с 2014 года. В 22-м ему захотелось еще больше напасть. Он напал. Путин полномасштабно напал на Украину в 22 году. Россияне это все поддерживали и поддерживают. Очень много лет. Потому что если бы это была война одного человека, то как-то бы решилось все по-другому. А так весь, все ваши народы, этносы и национальности, которые проживают на территории Российской Федерации и за ее границами, тоже поддерживают войну и то, что Путин напал на Украину. Ну, не прям сам Путин, российские военные, войска ввел. Как-то вот так. Потому что россияне не могут жить без войны, как показывает история Российской Федерации. Вы в курсе, сколько войн развязала и продолжает вести Российская Федерация? Знаете, я слышу, я, конечно, понимаю, что... Чечня, Афганистан, Сирия, Грузия. Приднестровье, Украина. Это не пропаганда, это ваша реальность. И, к сожалению, и наша тоже теперь. Поэтому я повторяю вопрос еще раз. Хотя нет, тут, наверное, нет смысла. Я тебе так скажу. Перейду на украинскую мову. И мне абсолютно Все одно розумієш ти мене чи ні. Я бажаю, щоб де ти там живеш твій населений пункт, став Авдіївкою, став Маріуполем, став Рубіжним, Сєвєродонецьком, Лісичанськом, Бахмутом. Щоб ось так, як, як наші оці міста виглядав твій населений пункт. А потім я прийду до тебе в дім, якщо він в тебе залишиться, і скажу тобі давай миритися. Ви нас ніколи не зрозумієте, ми вас ніколи не пробачимо. І в сухому залишку. Ти ще тут? Я щось не зрозуміла тобі кажу? Ти не почула? Ти мене погано чуєш? Я навіть собі мікрофон купила, щоб ви мене чули нормально. Ти ж знаєш, куди тобі йти? Чи тобі показати дорогу? Ясно. Все ясно. Ой, за моя. все ясно. Все з тобою ясно. Ой, я думаю, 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 думаю. Що, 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 що? Ну, ти ще не пішла? Що таке? Що таке? Мене гучність на сто відсотків накручена на мікрофоні. На сто відсотків. Добре. Міняю тактику.